Сергей Антипов. «Скучаю», читает Владимир Сапрыкин. Скучаю по летнему небу, по тихим седым вечерам, сменяющим жаркую негу на легкий прохладный туман. Скучаю по утренним звездам, что медленно тают вдали, а я будто заново создан, вот-вот оторвусь от земли. Скучаю по новым дорогам, по милым влюбленным глазам, по тем, кто мне посланы Богом, с кем мир свой однажды создам.